хочу, Юрій вам подякувати за цей турнір. Як сказав Юрій в два етапи ми проводили цей турнір. Ігри серед шкільних команд. Група зібрала шість команд. Переможцем стали дівчата із Солоницького колегіуму, друге місце завоювали. Учасниці гімназії номер 3 міста дергачі і третє місце виграла команда Солоницівської загальноосвітньої школи номер 2 І ще незвичайний цей турнір в тому, що перед іграми ми проводимо конкурси на визначення кращого гравця в парі при передачі зверху, кращого гравця в парі при передачі знизу, кращого подаючого гравця. І комплексна естафета, в якій бере участь вся команда. На кінці, наприкінці турніру при нагородженні кожен учасник отримує якусь нагороду, а ще й визначається протягом турніру, визначають, ну, звісно ж таки, чоловіки визначають місць турніру, місяць турніру, кращого гравця, кращого нападаючого, кращого захисника. І от таким чином якомога більша кількість учасників отримує порази. Також шість, шість команд, і ви бачите, напружену боротьбу. Команди рівні, команди борються за перемогу, і хай переможе сильніший. Цього року у нас вперше на нашому майданчику команда з міста Золочів. Дівчата дуже підготовлені. Дуже гарні захисники нападаючи. і нападаючі. Е, і вже вони вибороли третє місце. Вже в них є третє місце. І будемо сподіватися, що вони дадуть гідну конкуренцію першому, другому місці Місто за виход у фінал. Sky. Just spread your wings and fly. If you wanna touch the sky, just spread your wings. If you wanna touch the sky, just spread your wings and fly. Follow your heart, you will see all your dreams become reality. быстро прошел год и мы вновь в уютной школе номер один Дирачевской проводим наш традиционный кубок весны девочек красы. Прежде всего хотелось бы сказать слова благодарности директору школы Зеньковой Нины Алексеевне за то, что она нас приютила в этом зале, дала разрешение на проведение такого турнира. Спасибо хочу сказать учителям этой школы физкультуры, этому залу, людям, которые помогают финансово, Кравченко, Евгений, Киричук, Владимир, это люди, которые э, ну, уже на протяжении много времени помогают нам провести этот э, кубок. Сегодня прошли весенние соревнования. Мы заняли второе место. В этих соревнованиях мы участвуем уже 11 лет побеждали, но сегодня чуть-чуть не дотянули. Большое спасибо всем организаторам, которые поддерживают эти соревнования. первый раз здесь, на этом турнире. Мы очень рады, что нас сюда пригласили. И э, очень довольны. Э, турнир на, провел, пров, провелся на высоком уровне. Единственное, что мы чуть-чуть не дотянули, заняли всего лишь третье место. Очень жаль. Но мы приедем еще и будем бороться за победу. Спасибо большое организаторам. организаторам турнира за такие хорошие игры, которые они проводят каждый год. Мы очень рады каждый год встречаться, стараться. Это прежде всего борьба над самим собой, борьба быть лучше. В этом году Кубок весны та девочек красы для нашей команды особенный, потому что первый раз за 11 лет мы выиграли именно весенний кубок. Ну, нам очень трудно это далось, потому что с каждым годом э, это сделать все труднее, конкуренция больше. Э, в этом году у нас была новая команда э, из Золочева. Девочки умнички. У нас очень первая тяжелая игра с ними была. Молодцы. Э, вот девочки получили номинации. Я получила номинацию второй раз за свою жизнь, это мисс турнира. Мне безумно приятно, потому что, ну, это каждый раз я иду сюда на турниры. Я не ожидаю, что может быть, но сегодняшняя игра показала то, что никогда нельзя останавливаться, надо биться до конца, потому что шанс есть всегда. Ну, спасибо вообще за такое, что есть такой турнир, организаторам и передаю да, микрофон Ксюше. Хотим, да, мы хотим поблагодарить спонсоров и, конечно же, основателя Кубка Дудника Юрия Владимировича за то, что нам каждый год дарят такие эмоции, бурю эмоций вообще. Отличный Кубок. Спасибо. На самом деле это отличный повод собраться нам всем и провести время с пользой. Поиграть в волейбол, встретиться со старыми друзьями тоже. Спасибо всем, спасибо организаторам. Всем спасибо.